Прекрасно, если вам с утра воскликнуть хочется «Ура!» Кричите на здоровье и не спорьте. Когда со скукой вы враги, вставайте хоть с любой ноги, вам это настроение не испортит. Когда заглянет к вам рассвет и скажет весело привет, а птичий хор подхватит вашу песню, то все на свете станет интереснее. Здравствуйте, ребята. Меня сегодня попросили быть хозяйкой будильника. Мне сказали, вы любите сказки? Я говорю, ну, конечно, я люблю сказки. Расскажите, говорит, какую-нибудь веселенькую сказку. Так, а что вы тут делаете? Здравствуйте. Я ищу веселую сказку. Здравствуйте, ребята. Меня сегодня попросили быть хозяином будильника. Попросили разыскать для вас веселую сказку. А я никак не могу ее найти. Вот, так у нас с вами общее дело, сейчас мы с вами мигом найдем. Да, ну помогите мне, пожалуйста. Вот, смотрите, например, про красную шапочку. Жила-была девочка. Вы знаете, это очень невеселая, очень негуманная история. Там волк съел маленькую девочку. Очень жалко эту девочку маленькую. Так, ну хорошо. Вот Пушкин. 3 девицы под окном пряли поздно вечерком. Ну, Кабы я была а потом царицей. что надумали? Посадили молодую маму с ребенком в бочку, забили бочку и бросили в океан. Жили-были дед и баба, была у них курочка ряба. Снесла курочка яичко. Но яичко-то упало и разбилось. Здравствуйте, дорогие ребята. Доброго утра, хорошего дня, веселого вам настроения. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня сегодня пригласили быть хозяином будильника. Меня спросили, вы любите сказки? Я сказал, конечно, люблю. Какую вам рассказать? Он говорит, любую, только обязательно веселую. А что вы смеетесь? Дело в том, что нас тоже пригласили быть хозяевами будильника и тоже просили нас Веселую. рассказать. Мы ни одной веселой сказки найти не можем. Очень все грустные. Это очень просто. Объясняю. Берете книжку, открываете на предпоследней странице, закрываете глаза. Так. Что? Бременские музыканты. Ну, не. Там же про разбойников. Что? Это же просто сказка ужаса. Это уж как читать. Как не читай, все равно страшно. Нет, здесь вы не правы. Дело в том, что сказка становится веселой только тогда, когда рассказывают ее веселые люди. Вы это серьезно?
Ну вот видите, действительно же веселые. Да это еще что. Для веселого человека вообще даже такая история, ну как про волка и 7 козлят, и то станет веселой. Не разыгрывайте. Он же там их всех Ну 7. что ж не разыгрывайте. Ну хотите, давайте разыграем вместе. Кого, ребят? Да нет, сказку. Ой, веселенький у нас получится будильник. Ну а почему нет? Где-то в сказке там это волк съел 7 козлят. А если за это дело берется поэт Юрий Энтин, да композитор Алексей Рыбников, представляете, что они там натворят? Представляю. Давайте представлять вместе. Итак, веселая история. По мотивам довольно грустной народной сказки про волка и 7 козлят. Да на новый лад. В глубиной избушки, на лесной опушке жила-была коза со своими козлятками. Стоп, так не пойдет. Мы же условились, что у нас старая сказка, но на новый лад. Значит, не на лесной опушке, а в одном микрорайоне жила-была матушка-коза со своими козлятами. Да вот они. Ой, ну что же они делают, а? Они растут. Так, а почему их только 4? У нас же ведь сказка про 7 козлят. А вам этого мало? Эти 4 стоят 7. А ну хорошо, пускай у нас тогда будет сказка про волка и 4 козлят. Итак, собралась матушка-коза на базар. Матушка, вы готовы? Да. Прошу вас. Ах, козлятушки, вы, ребятушки, остаетесь вы без матушки. В огород иду за капустою, может волк прийти, сердцем чувствую. Надо сидеть, слышите вы, тише воды, ниже травы. Надо сидеть, слышите вы, тише воды, ниже травы. Вы на 7 замков запирайтесь, лишь на голос мой откликайтесь. Ох, боюсь я за вас, ребятушки, ох, не вышли бы обознатушки. Надо сидеть, слышите вы, тише воды, ниже травы. Надо сидеть, слышите вы, тише воды, ниже травы. Не волнуйся, мамочка,
Ведь все в порядке. Знаем мы из сказочки. Волк ужасно гадкий. Ну, конечно, дети всегда все знают. Ну, хорошо, сейчас мы им такое напридумаем. Так вот, ушла матушка-коза на базар. А что ж там дальше-то? Дальше. Ушла, значит, мамаша-коза? Ушла. И остались детки одни. И остались козлята одни. А в квартире напротив жил волк. Вообще-то он работал ночным сторожем, а днем отдыхал. Отдыхал на детской площадке. Опять мимо. Так, на базар, на базар, на базар, все, базар. А я опять пошел. Опа! Мимо. Ко мне тут самого интересно. Так. Опа! Козел! Коза! Ну, пойте. Пойте же, пойте. А что петь-то? Чтоб двери открыли. Пойте. Чтоб дверь открыть. И так откроет. Ну, если хотите. Открывайте поскорей, мамаша, дверь. Я устала, я голодная, я как зверь. Ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-бам, ба-бам-бам. Твой голос на мамин совсем не похож. Ты голосом толстым фальшиво поешь. Вас кормила, я поила молоком. А теперь мой голос даже не знаком, а? Ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-бам, ба-бам-бам. Твой голос на мамин совсем не похож. Ты голосом толстым фальшиво поешь. У порога, видно, буду помирать. Не пускаете домой родную мать, а? А ну-ка, открывайте, не валяйте дурака. Я козлиха, но охрипшая слегка. Ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-бам, ба-бам-бам. Твой голос на мамин совсем не похож. Ты голосом толстым фальшиво поешь. Надо же. Такая операция провалилась, а? Почему все время так бывает? Как хорошая операция, так она проваливается. Козлетушки, ребятушки. Погодите у меня. Что ж делать, а? Что ж делать? Чего ж делать? А, козлятушки, ребятушки. А этажом выше жил маэстро, учитель пения, который давно потерял голос и усердно искал его, найти никак не мог. Своими поисками он не давал покоя всем соседям, которые жили вокруг него. Вот, слышите? Опять ищет. Спят медведи и слоны,
Помоги мне, дядя, научиться петь. Наступил мне в детстве на ухо медведь. Простите, но я сам не умею петь. То есть как? Ведь ты же маэстро. Да, но я вот играю, а не пою. Сейчас запоешь. Помоги мне, дядя, научиться петь. Наступил мне в детстве на ухо медведь. Волк, а зачем вам петь-то? Надо! Птицы поют, медведи поют, рыбы поют. Рыбы не поют. Поют! Сам видел. Я рыба по прозванию пила, Белюшка в океане попадется, И скоро ваша шхуна пополам Под острой пилой распадется. И дело я люблю, и дело я люблю, Все на свете я пилю. И дело я люблю, и дело я люблю, Все на свете я пилю. Я с детства все пилила, что могла. Призвание не знала меня такое. Милая моя мамочка была, И бабушка моя была милая. И дело я люблю, и дело я люблю, Все на свете я пилю. И дело я люблю, и дело я люблю, Все на свете я пилю. Черепаха, тортила. И та поет. Сам слышал. Затянулась бурой тиной гладь старинного пруда. Ах, была как Буратино, я когда-то молода. Был беспечным и наивным черепахи юный взгляд. Все вокруг казалось дивным 300 лет тому назад. Юный друг, всегда будь юным, ты взрослеть не торопись. Будь веселым, дерзким, шумным, драться надо, так дерись. Никогда не знай покоя, плачь и смейся не в попад. Я сама была такой 300 лет тому назад. Я все понял. Ну? Нет ничего проще, чем научить волка петь Ну, по-козлиному. я же сказал, нет ничего проще, но по козлиному и все тут. Слушайте и рычите за мной. Не волнуйтесь, не волнуйтесь, не волнуйтесь. То же самое, только чуть-чуть помягче. Пожалуйста. Стой. Мне очень надо. Здесь лучше бы спеть, наверняка просто чувствую. Пожалуйста. Ну, просто... Вы готовы? Да, немножко. Пожалуйста. Можно? Можно. А ну-ка, все вместе попробуйте. Так.
Я вернулась, козлятушки, домой. С переполненной капустою сумой. Стоп. Все, достаточно. Достаточно. Маэстро, достаточно. Достаточно. Убежал Серый. Ой, что-то будет. Я вернулась, козлятушки, домой. С переполненной капустою сумой. Баста, карапузики. Кончились танцы. Помирать так с музыкой. Забивайте, братцы. Козлятушки, куда сгинули? На кого ж меня вы покинули? Не послушали своей матери, видно, бдительность вы утратили. Допустили вы упущение, видно, волк проник в помещение. Не послушали своей матушки, получились обознатушки. Постойте, коза, да перестаньте вы реветь. Погодите, слушайте, слышите? Это они. Они. Ну вот и конец сказки. Ну, как вам наша сказочка? И все-таки это не по правилам. Ну, как не по правилам? А, по-моему, даже очень по правилам. Просто два замечательных художника сами придумали правила, и победила волшебная сила искусства. Ну, вот если видите, только наша так. история может спокойно заканчиваться. Но тогда нам остается только напомнить именно о тех, кто подарил нам сегодня эту старую сказку на новый лад. Да, и не только эту сказку, а много других сказок И и песенок. Плюс Рыбников. До свидания, ребята. До свидания.
Открывайте поскорей, мамаша, дверь. Я устала, я голодная, как зверь. Па-па-па-пам, Меня сегодня попросили быть хозяином будильника и попросили найти для вас веселую сказку. Ля-ля-ля-ля.